Ребята, кстати, у нас есть услуга замера дверей и также напольных покрытий, но мы сейчас о дверях. Вы приходите к нам, выбираете дверь, мы после отправляем замерщика к вам, он делает вам полные замеры, вы снова к нам возвращаетесь, мы пересчитываем все, после вы приобретаете наши двери, мы отправляем своих мастеров, они вам устанавливают, и вы просто рады. Не классно ли?